Один в один играл э, Иванов против Коченко и тут же сдвоился Никиенко, и потеря, состоялась потеря. И вот на паркете появляется Джокер Эльсона, Оскар Белтон, и сразу, и сразу он передачу. Смогут ли удержаться николаевцы так всю игру? Кольченко, вам, как правил смахивает Давыдюк мяч с кольца. Сергей Попов. до неудобно, Давидюк Стал атаковать, пошел проход. Оу! Антон Давидюк. Неожиданно. Очень неожиданно. Мы видим, что нет швидких взрывов. Пока что команда достигает в защите. На Давидюка Какая чудова передача Сергея Попова. Сейчас мы, наверное, увидим тайм-аут. Да, так и есть. И тайм-аут берет Максим а Микельсон. Очевидно получается. Девис плохо защищается. Девис зараз льніше став грати у захисті. Анукиев Давидюк. н 2 на Антон Давидюк. Давидюк О, сегодня да, в огне. Второй бросок сверху в этой встрече. Островничка своей команды. Денис Носков. Саме він зараз проти Сакида Девіса. Один в один. Будет завершивать сам Денис. Успевает. і забивает Денис Носков. Те, Де Дещо треба від него. Декілька. Мы ми казали про те, що треба розпочинати Денису свои свої влучання. І він делает. Сейчас Зараз від тяжка Давидюк. Зараз Попов один в і закидає Сергій Попов. Хороший момент, предыдущий атака, атаковали Загадаем! Вот проще прощебный звон оказалось! Мусиенко в тренажерный час может, Антон Давидюк. Трохи Это, Джордана. Э, да, может как бы подсказать сегодня в тренерском уж попробовали накинуть до Давидюка. Ну, фри, да ладно. Нет, вынуждены мы. провитаты друзья. Мы привитаем от Черкасские мапы с выходом у финал.